Всем привет! С вами электронные конструкторы Лабиринтика. Эврики, поехали! Ну что, друзья, что такое электронный конструктор Лабиринтика? За несколькими вещами можно наблюдать бесконечно. Как горит огонь, как течет вода и как катится металлический шарик по нашему электронному конструктору Лабиринтика. Давайте соберем его. Поехали! А в наборе у нас детали корпуса, детали механизмов, детали основания и шарики. Да, кстати, еще в наборе подробнейшая, максимальная инструкция, которую написал Николай. Коля! Ну что ж, друзья, вот мы и собрали наш электронный конструктор Лабиринтика. Осталось его запустить и протестировать. Прям чувствую себя Леонардо да Винчи.